красный сиреноголовый. И жарко. Пап, пошли попугаем. Вы когда-то едите, ребята, попугай? Если не едите, ставьте лайк. А мы побежали попугаем. Красивые попугаи были? Да. Какого Два цвета? сразу. Два? Да. Какой цвет у них был? Один синий, один красный. Ух ты. Ань, смотри, кто это? Карайка. О, рыбки. Ау. Бэм. Нам осталось совсем чуть-чуть Что? до попугаев. Ну пойдем, покажешь, где ты их видел. Что-то я не вижу никаких попугаев. А сейчас они будут. Ну ладно, посмотрим. Да, ребята, посмотрим, будут если ли будут там попугаи. Или Анька нас разыгрывает. Ты мне купишь чупик. А если не будет? Ты мне два чупика. Попкой потрясу. Ага, попкой потрясу. Не надо. Побежали. Let's go. Где попугаи? Они были там, папа. Правда? Улетели, что ли? Да. На чудо-остров? Я виновата, что они улетели. Конечно, ты не виновата. Разыграла нас Санька, как всегда. А попугаев-то и нет. Но мы надеемся, ребята, вы видели попугаев. Настоящих, красивых. Пап, ты это слышал? Чего? Звук сиреноголового. Ой, Анька, хорошая, прикалываться. Я надеюсь, хоть здесь его не будет. Сколько можно этот сиреноголовый? Он уже достал за нами бегать. Ну ладно, кажется, показалось. Конечно, показалось. Смотрите, какой хороший парк красивый. Вот, мы гуляем. Слышал? Что? Это сиреноголовый. Вы это слышали? Я, например, ничего не слышал. Сколько можно от него бегать уже? Посмотри, что там. Что там? Посмотри. О! Аня, что мы будем делать? Опять этот сиреноголовый? Как он здесь оказался? Аня, ну это какой-то маленький сиреноголовый. Мне кажется, это что маленький сыночек чей-то. А если это значит рядом где-то его папа? Побежали, пока папочка не пришел. Нам куда? Я забыла дорогу. Мне кажется, что нам туда. Побежали быстрее. А? Мы, кажется, попали. Что такое? О-оу. Вот это огромный сиреноголовый. Офигеть! Бежим быстрее! Короче, ребята, вы видели этого огромного сиреноголового? Мы бежим к морю. О, здесь еще ездит поезд, ты представляешь? Слушайте, мне кажется, может быть, мы убежим? Хотя он это все может перешагнуть. Побежали быстрее. Это копешка, да? Че, мне кажется, мы убежали, да? Да. Смотри. Папа, нам крышка, там сиреноголовый. Где? О, ребята, это провал. Вы посмотрите, какой он здоровый. Аня, что мы будем с тобой делать? Я из последнего ролика видел, что из поводов сиреноголовый током убила. Ребята, он идет на нас. Ты думаешь, провода нас спасут? Он подходит. Аня, посмотри, что происходит. Давай туда сходим. Ты это видишь? Куда? Быстрее, нам надо прятаться. Быстрее, побежали. Что нам дальше делать? Я не знаю, смотри, его бьет током. Что произойдет? Ай, какая-то волна идет. Аня, что за звуки? Аня, батарейка разряжается. Что с ушами? У меня сейчас уши сломаются. Что такое? А,